четыре часа утра. Без объявления войны германские войска напали на нашу страну. Атаковали наши границы во многих местах и подвергли бомбардировки города Житомир, Киев, I'm был приказ, а после бой. Вначале было слово, и в трубке прохрипело Высокую держать цена. цена. А значит, лишь так, а не иначе, Что за цена, не нужно объяснять. Вначале было слово, Комбат уже назначил, кому да нас смерть. Ой, был не слишком долго, что танком трех линейка, И пять гранат на двадцать три бойца. Ах, сколько нас тем летом осталось на высотках с собой прикрывших Родину свою, но она уже об этом никто не скажет ведь, мы погибли. В первом же бою Еще Гастелло в небо Не поднял самолета И пропасть отделяла от весны еще четырех матросов Нажала пулемета Была среда Четвертый день Войны По дороге прифронтовой Забоялся Как в строю шел солдат в Догонял свой полк стрелковый роту первую свою. Шел легко даже браво, по причине по такой, Что махал своей правой, как и левой рукой. Вдруг сигнал за поворот, а дверцу выбросил шофер. Далеко! На фронт обратно! Я руку вылечил! Не герой? Пока нет, нет. Доставай тогда кисей. Грузовик гринит легко, друг. Ну, впереди, будьте пеши, электронная с машиной, стой и жди. А другой пушка пушки, не кухни. Танки, пушки, тягачи, грузовики, легковые, криво, косо. Вряд, не вряд, вперед, назад. Вот беда, во всей колонии завалящей нет гармонии. Слышишь, друг, гармонь-то есть. У кого Бродов. Так сыграть бы на дорожку! Да, сыграть он не вред! А в чем же дело, чья гармошка? Чья была, того, брат, нет. И сказал когда водитель вместо друга своего, Командир наш был любитель, с мы его. Я ведь сам понять я второй брат войну и ранения имеет, и контузию обнуловит. А, а сами посудите, да может завтра с места в бой! Ну сыграй ты! Шут с тобой! <связывая> Только взял боец трехрядку, сразу видно гармонист! Для начала для порядку кинул пальцы, Кверху вниз! <связывая> повозок танков Шел народ, как на огонь. И кому такое дело, кто играет, чья гармон? Что, боец, устали пальцы? Надо помощь скорую! Знаешь, прочь-ка эти вальсы, дай коту! за тысячи колес, и с конца в конец колонны. You.